25 сентября приехали в Адлер на очередной объект. У одного заказчика камин делали 2 года назад и приехали на русскую. Она уже на стадии завершения, кульминация через 2 дня, то есть совсем другой дизайн. Так, и тут у нас ТО небольшое самого камина. Газовый порог взял на себя всю нагрузку, выгорели все швы практически. Сейчас это все будем заполнять, замывать. Ну и где-то надо будет обновить сам камин. Это на следующий год, наверное, я думаю, заедем, покрасим его. Так, тут у нас дата стоит 21 год. На той печи 23-й. Вот так вот. Дня 2-3 домой поедем. Заказчик доволен. Вообще не дымит, не коптит. Вообще топят конкретно зимой. Тут кайфует возле камина.